Всем ассаламу алейкум. На подъемнике вот такая вот приора. Заехал, но вот с болезнью скрипит балка. Сняли бампер. Сделали вот такую окошко. Выстрелили заводские дырки. Сделали надрезы и раскрыли. И здесь такая вот трещина с обеих сторон. Сейчас зачистим и будем обваривать его вокруг. И потом покажу готовый результат. Снизу поставили вот такую упору. Сейчас приступаем варить.